Всем привет! С вами Кристина. И сегодня у нас Хэллоуин. Это мои игрушки. И вот теперь меня Инна. Я хотела вам показать игрушки. Здесь Хэллоуин. Я хотела вам показать Каспер вот это. А потом, что мама не купила, я попозже это расскажу. Вот первый у нас Фокси. Это пират, который... Который лисичка. У него вот есть такое глазое, у него глаза нет. И вот такие зубочки. Мягкая такая игрушка. Из Китая она покупается. Ой, волосы не мешают за этой маской. Это Чика. У нее вот такой кексик. У нее такие глаза твердые. Ну, почему-то в матрониках. Этих мягких игрушки. Ну, мягкие глаза. У нее такой платочек. Давайте есть. А вот мой главный персонаж. Это Фредди. У него такая шляпочка есть и такие бровочки. Носик тверденький. Как всегда. А вот у нас один мальчик пришел. Это был Валенбой. А здесь написано «Привет». Это у него такой леденец, но я не знаю, почему здесь леденец, а не шарик. У него такая вертушка есть. Такой большой, законодательный. Следующая у нас марионетка. Она такая, как всегда, у нее улыбка только... Такая маленькая, она типа милая такая, и у нее такие щечки. А вот у нас Бонни. У него очень-очень мягкие ушечки. У него нету глазков, но зато есть такой точку. Такие глаза, только у него затянули. А теперь я хочу вам показать мою тыкву. Я-то с мамой сделала, не мама говорит, что это легенда, но мама говорит, что нельзя ее говорить, она страшная, да? Ну, да. Ну, можно рассказать, это Джек, который дух, он за этими фонариками идет туда. Почему его не пустили туда? Вот эти фонарики все делают. И дальше я хотела показать набор. И она как называется? Банчемс. Банчемс. И вот она мне купила такой, там такие... Такие шарики, которые креплются. И такие чулочки. И вот я кого сделала. У нас пришел мистер динозавр. Всем привет. Такой с очками. И... Ну, вот шапочка у него, очки и усы. Положу его лучше. И вот что мы украсили с мамой. Такая гирлянда, которую мы делали. Летучие мыши, маленькие ведьмы. И такая картиночка написана с веселым Хэллоуином. Всем пока-пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока. Давай. Счастливого Хэллоуина.